Як співалось в дуже давній, але прекрасній пісні, ми бродячі артисти, ми в дорогі дім за днем, де прийдеться заночуємо, що прийдеться поїдіємо. Ну трішки так романтично, але трішки так сумнувато. Наскільки сьогодні все це змінилось, ось таке гастрольне життя артистів, які дійсно мандрують всім світом, чи годують їх там, чи не годують, зараз будемо дізнаватися, тому що ми вже наголошували про те, що в Черкаси приїжджає цирк, і тому зараз у нас буде перша розмова, перше знайомство. З людьми, дякуючи, яким ми зможемо з вами бути цілий тиждень в гарному настрої. Ну і запросили ми звичайно найважливішу людину в цирку. Це директора цирку, це Микола Кобзов, заслужений працівник культури України та президент української громадської організації. циркова спілка Кобзов. Вітаємо вас в нашій студії. Добре. Розкажіть, будь ласка, що ви нам привезли в місто? Ну, вы знаете, наверное, ваша передача гарного настрою ассоциируется с тем, что мы привезли. Мы привезли хорошее настроение. Цирку. Мы привезли очень хорошее настроение в город. Первое, что мы привезли то, что называется самым великим искусством в мире. Да? Это цирк с большой буквы. Цирк «Обзор» сейчас представляет один из грандиознейших проектов, потому что вот началось с того, что, что придется поедим. В нашем цирке все сейчас условия которые нужны для того чтобы мы комфортно себя чувствовали это мы возим с собой э, свой ресторан где артисты питаются мы возим с собой э, вагоны с душевыми вагоны с, э, с со стиральными машинами э, гримировочные отдельные э, для зрителей стационарные туалеты э, которые там не бьют эти стоят знаете это именно там мы подключаемся их канализации то есть у нас все настолько объемно 89 единиц техники фур и так далее. 310 тонн об, а, оборудования, и 25 метров высота цирка, 3000 мест посадочных. Э, ну, понимаете, иногда это надо видеть. Знаете, вот как... Это, вот вы себе представили, как это выглядит? Представили? Ну, неважно, ну, я в этом вот, справа такие объемы. Я, к такая, мисту, проезжаю в мисту. Да, да в вот вот, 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 вот эти. Вы представили, как это выглядит? Примерно? Ну, трешка, да. А теперь умножь это в 10. С математикой, наверное, не дуже. Я там, дело в том что понимаете как э, цирк э, к сожалению вот в нашей стране да и в россии тоже государственных вот пространствах э, переживает сейчас такие знаешь тенденции когда он сначала упал как, как и все да потом он начал становиться с мелких форм то есть мелкие пито, там маленькие там развития. Я тоже так же начинал, там не знаю, не буду скрывать. Но дальше идет что? Э, те, кто любят цирк, то есть в действительности, х, ну, хотят им заниматься, э, хотят сделать так, чтобы это было и именные цирки. Потому что имя создать, вы знаете, легко, да, а удержать его просто невозможно, да, потому что это надо постоянно следить за программой, постоянно, вот я всегда говорю, да. Почему? У, вас не один да почему у нас цирки не называются фамилиями э, собственников, да, как в Европе? Потому что легче всего, знаете, взял плохую программу, провез, на следующий счет поменял название, опять провез, и так ты ездишь и дуришь людей, да, то есть, грубо говоря, самособираешь деньги. У меня же называется цирк Кобзов. Но можете себе представить, как Кобзов, сам Кобзов, может сделать плохо сам себе. Я ж завтра Слушай, приеду к ваш... якости, да, Я завтра к вам приеду в город и. Та, ну, Были, мы видели, не знаю. Дело в том, что еще, конечно, плохо то, что с 2004 года мы у вас не гастролировали в городе. Последний раз гастроли проводили в 2004 году, почти 10 лет назад. Но за этот период времени, говорят, какие-то цирки ковзов заезжали. Ну, мы, мы на самом деле не знаем. Мы тут, мы тут воевали, конечно, ездили, пару снимали брендов. Вот, псевдо-циркокобзол. Это опять же связано, почему мы не занимались астролями. Мы очень сильно занялись с 2004 года международной деятельностью. Мы ушли на международный уровень. Мы начали заниматься фестивалями циркового искусства, чтобы показывать еще и миру, насколько цирковое искусство Украины большое. Мы взяли золото в Монте-Карло, золото в Москве, в Париже, в Китае. Вот я, сейчас скажу, 23 числа я прилетел с Рима. 23 -го. И э, Татьяна Белова, которая к вам приедет э, работать, взяла э, в Риме э, серебряную награду. Я вам просто объясню, что это значит. Да? Представьте себе 200 человек артистов, 48 номеров, из них. Братья Запашные, которые все очень хорошо знают, да, э, которые привезли 48 артистов цирка для того, чтобы сражаться там за лучшие награды. Из них 49 китайцев, которые такое творили. Я смотрел сам и вообще не понимал, как человек вообще такое может делать, да. Китайцы, взагали, да, у них там такие и Я не буду дальше рассказывать, это я вам просто рассказал про то, какие бренды приехали сражаться, да. И приехал цирк Абзол. Мы, конечно, не привезли много людей. Привезли одну девочку, Татьяну Белову, которая вышла и одна в Манеже порвала просто всех. Просто разорвала. Верите или нет? Верим. Теперь простой цирк, Але знаете, там. Но и проверить. и самое главное, что эта девочка приедет к вам в город. То есть, если ровно не сильно повезло, мы сейчас ровно находимся, да, потому что нам пришлось ее снять с, э, ну, чтобы отвезти на фестиваль, так, как бы бывает, да, то э, Черкасам повезло, потому что она как раз только вернулась, вот сейчас она дорабатывает ровно, э, как раз, да, там, вот, получается, последние ники, да, и приезжает к вам. Вот. Э, с сегодняшнего дня, э, 28-е, цирк уже в городе. Поэтому э, можно уже прийти, посмотреть, как, как устанавливается, посмотреть, э, как это происходит, посмотреть на объемы, э, что там происходит, купить билет, кто желает, пожалуйста, на кассе работает. Э, когда на глазах это все происходит, ты там, ну, можно через, скажем, 2-3 часа приезжать, да, и просто смотреть, как на твоих глазах вырастает такая, такая вот... Такой цирковая. Нет, самое главное, что когда вы, вот, если вы, вы этого не видите, вы попадаетесь, вы не верите, что это вообще передвигается. Я тоже самое, поверьте я мне. Смею, я, когда первый раз, город, я, я когда мачу, первый ты. раз приехал в Европу uh -huh. и увидел эту, вот, я смотрел, думал, как же оно все, вот, сла, то есть я даже, какие экраны задействуются, как это вообще вообще возможно, ну, 310 тонн нужно за один день разобрать и перевезти в другой город. Ну, как это возможно? Какие рюкзаки цепакуются, чтобы его перевезти? Да. Но оказывается, все тех, тех, технически, да, менеджментом, все это дело продумано. Я ездил в циркни в Швейцарию, две недели с ними ездил, я изучал их менеджмент, я о, хвостиком за этим директором бегал, а им 320 лет. Этому цирку 320 лет, представляете? Там, это один из самых крутых цирков в мире считается, да? Вот. Круче цирка дюселей. потому что цирк дюселей у них тоже учился. А, просто им это не нужно было там выходить на, ну, они, знаете, то есть каждому свое, да они Держат марку в Швейцарии, их уважают все, и они уважаемые люди, э, там, ну, все, да, там, у них улицы названы Кни, э, в, в Цюрихе, в Брюсселе и так далее, то есть их уважает в целом. Мы прилетели, ну, и нам уже спрашивают э, на, э, на границе, вы куда? Мы говорим, Циркни, циркни Фредди, привет, передавайте, таможня. Нормально, это Фредди приедет передавать, а Фредди их нет. А сейчас в данной ситуации он был почему был, был хозяин. То есть там все знают, как кого зовут и так далее. Понимаете, там, ну вот э, там культура цирка, да, чуть другая. Получается так: 30-20 лет цирку, пра прадед ходил, прадед ходил, дед ходил, я ходил, ребенка поведу, внука поведу. Да? То есть, это как. Традиционная такая да, штука э, Швейцарии, то есть, ну все, Швейцария уже сидит на этом деле. И они приехали, э, для меня было очень интересно, приехали в Цюрих, как раз я угу. э, первый раз, когда приехал, я говорю, вы м здесь на сколько дней? Они говорят э, на 30. Угу. Я говорю, гастроли только начались, они заканчиваются. Знаете, почему я такие вопросы задал? Аншлаги бешеные. Я, обычно аншлаги такие, когда только гастроли начинаются. Угу, угу. А там они уже заканчиваются, у них 3000 тысячи мест. 120 тысяч населения, понимаете, нет, такое ощущение, что пока весь Тюринг не сходит, понимаете, они не заканчивают, и они работают без выходных и понедельники, вторники, то есть нет, нет, не какие, пятница, суббота, воскресенье. Мы тоже работаем без выходных. Нет, соврал. Понедельник выходной у нас Мы с первого работаем по 14-е, понедельник единственный день, когда у нас выходной, потому что мы считаем, что людям удобно по-разному. Ну да, кто-то хочет пойти в будний день, кто-то не может пойти в выходные дни, потому что уезжает там, ну Ну, різні моменти бувають да, правильно. Ну, це ви щоб... так думаєте про глядачів. От щодо артистів. Як, коли вони встигають відпочивати, адже виконуючи якісь складні номери, я думаю, що потрібно, щоб людина відпочивала, десь там щось поїла, те, що їй треба. дуже Наскільки... Я ж був артистом, і да? uh -huh. у мене таке відчуття, що весь отдих, тоді, коли ти виходиш в манеж. Ти виходиш в манеж, от у тебе до того у тебе болять такі зуби, да, що таке? тоді виходиш в манеж і все, і нічого не болить. у тебя ничего не болит. У тебя настолько такая ферия, такая энергетика какая-то появляется, на, да, на, на, по что потом, когда ты оттуда выходишь обратно, и у тебя еще вот от этого эффекта, да, еще ты где-то не знаю час два три у кого как это происходит да и чем больше этих концертов да чем больше ты находишься в таком вот состоянии почему говорят что артисты всегда молодые да ну угу. так говорят да потому что настолько это держит как бы в тонусе что просто ну а ведь пустка бывает ну все же таки я так разумею, что не. на арене нет, нет, все нет, нет, все нет. нет. <соцентр场> <соцентр场> практически на самом деле у артиста <соцентр场> практически <соцентр场> нет потому что ну, оно ими не надо сильно мы очень часто гастролируем ну, то есть если не цирк конечно цирком сложно выезжать за рубеж, да, mm -hmm. а сам артист, вот, допустим, Таня, она поехала в Рим, да, на пять дней, она погуляла по Риму, по Ватикану, там, то есть они сочетают полезное с приятным, да, она, то есть, как бы увидела Рим, она была в Монте-Карло, взяла э, серебряную медаль, по Монте-Карло погуляла, была на приеме у князя Монако, ей 15 лет, а ребенок уже, извините меня, был и здоровался за руку э, с, с людьми с Папы римским с, э, с этим с князем Монако и так далее понимаете то есть это вот это на то есть что у артистов э, им от этого можно только позавидовать да? что у них сочетается то что они любят то что они могут и, и то за это да и то что ну вот это вот тут не всегда за, за фестиваль деньги не платят ага. фестиваль это представительская поиска. функция угу. больше да тут э, больше это Наверное, организация то есть вот я как организация представляю свой номер да это больше меня э -э, да там беспокоит чем э -э, Таню Таню это беспокоит потому что она сейчас у меня работает зато она может пойти дальше да как и любой другой номер вот у меня ребята которые взяли там золото в Монте Карло там, и так далее они уже все они уже не, не работают потому что уже ну как бы я тоже есть какой-то уровень нужно идти дальше да есть Дюсалей, есть другие то есть ну все равно, это все равно жизнь, нужно признавать, что все-таки наш уровень пока еще держится, нам не 320 лет, нам до этого вообще <laughs> <laughs> расти. даже вот этот цирк, который я говорю, КНИ, да, у них все до одного номера взяли что-то в Монте-Карло, все до одного. То есть у них там 15 номеров, и они все призеры Монте-Карло. Ну, представьте, что я сейчас возьму всех призеров Монте-Карло. Я не знаю, сколько будет стоить билет. <смех> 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 у меня есть одна, Таня Белова, да, и только, только потому, что она наша, она украинка, и мы, и это благодаря тому, что мы ее вот туда протежировали, да, поэтому мы можем показывать призера Монте-Карло. Она серебро взяла в Монте-Карло еще раз, да, серебро взяла в, в Риме, и, наверное, это круто. Потом плюс у нас еще работает чемпион Сфилатриал. Угу. Э, программу ставил, кстати, ваш э, земляк. Метро, наверное. No, no. кто у вас в Майдане? Uh, а, подожди, он, он по-моему, из Кривограда, да? Нет, нет, он из Кривограда, точно. Ага. Точно. Недалеко. Александр Анишин, когда? Он, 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 извините, он из Кривограда. он победил по, победителя Майданца. Но, ну, тем не менее, да? Uh -huh. победитель Майданца, он же хореограф, танцует в Си, он же э, в, в x factor сейчас, вот, вот он ставил программу Виват. один из... Постановщиков. У нас также все артисты, которые работают, они участвовали во всех шоу-программах известных в Европе, в Германии. Ну, в общем, понимаете, все это очень сложно, все надо видеть. Ну и самое главное к вам едут тигры и львы. В прошлом году, 1 декабря, Эммануэль Фарина, это итальянец, который работает с нашими и львами, подарил Львенка Папе Римскому. Ого! Это не голословно, это можно посмотреть в интернете, пожалуйста, можно проверить эту информацию, так потому, потому что на, на официальном сайте Рима есть фотографии с ним, как он дарит этого львенка. Дело в том, что когда-то Рим делал что? Он, Ватикан, не Рим, даже Ватикан, да? он хоронил артистов, нельзя было артистом быть похороненным рядышком с всеми остальными. Мы считались типа, эти, как называется, ну... Изгои. Изгои, да, то есть как там самоубийцы, да, такие артистов примерно хранили на других кладбищах. Не признавал Ватикан артистов как э, людей верующих. Вот. Э, сейчас они как бы, да, уже меняют же, страт... вы же понимаете, меняют стратегию. И э, в прошлом году была хода по, по, просто по улицам Ватикана, с, собралось 6 тысяч артистов. Прошли мы по... Я был как представитель с Украины, Прошли мы по Ватикану, зашли в зал, и был официальный прием цирковых артистов. Я тоже, опять же, там, если бы я этого все не видел, мне очень сложно было рассказывать. Фарина вышел, подарил этого Львенка. Он ему отдал Львенка и сказал: каждый год он должен приезжать в Ватикан и показывать его Львенка. То есть, как бы подарок был такой: знаете, ну. И вот сейчас он э, работает. У нас сейчас будет месяц. Мы э, переезжаем потом в Николаев в месяц. У нас такой как бы типа отпуска, не отпуска, подготовка к елкам у нас. И он поедет с этим львенком в Ватикан показывать опять этого львенка, как он вырос. Целая история, да? Но, тем не менее, львы-тигры впервые в истории Шепито будет работать в Шепито, В настоящий, не, не, не вот эти опять же, да? Мы говорим, что маленький цирк, там, кто-то купил этого львенка, еле вытащил это, его на манеж. Да, все видели, все видели, потащили его обратно, понимаете? Мы говорим не об этом. Мы говорим что за настоящий номер с клеткой, с с этими прыжками. Может, с это, страшно. У вас какая-то хорошее еда для глядачей. Конечно, да, там клетка стоит. Еще самое главное, что эта клетка, то есть в этой клетке человек, который работает с ящичками, видно, как он их любит. да. Вот он просто с ними работает, они открывают ту, извините за меня, пасть, у них вот эти вот, я даже не знаю, какие размеры этих клыков, страшно смотреть, да, и вот он бросает эти палочки, тут же начинает с ним целоваться. И это просто... Я, сколько, вот, мы всем циркам, у нас есть вообще тварина, человек коллектив, э, все заходят, когда он работает, и каждый день все смотрят. Только потому, что он это все всегда по-разному делает. Он это, ну он, знаете, вот, вот когда человек и истинно любит то, что он делает, это видно и это все. У нас люди плачут, когда видят его номер, и не плачут от, от горя, да, а плачут от того, вот, видят, как, как это все вот просто, ну вот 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 как, как пазлы собираются, и видно, что там никто не издевается, никто от этого не, нет вот этого, знаешь, когда тебе жалко, да, тебе не жалко, тебе настолько радостно и эмоции вызываются, что ты хочешь, не знаю, пойти и поцеловать этого, самого. Можно этого и тела. я, да. Да, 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 да. -да. Ну вот да. И вот, наверное, это то, чем мы сейчас гордимся. Мы проехали по всей Западной Украине. Начали с Западной Украины. Полностью. Мы два месяца стояли во Львове. Два месяца в Львове стояли. Ни один цирксед такого не позволял. Не позволял, я имею в виду, сделать такие длинные гастроли во Львове. Да, больше месяца никто не стоял. Э, вся западная Украина, ну я надеюсь, мы здесь тоже это сделаем. Да? Э, каждый день стоя люди аплодировали. Стоя, потому что. Ну, это нужно видеть, понимаете? Когда человек платит э, столько денег за билет, он, он считает это дорогим. Мы считаем, что это вообще не цена за билет. Потому что, когда он уже это увидит, он начинает понимать, что, да, в действительности... Что это дешевый вообще билет. Деньги, да, понимаете? Поэтому сказать, что у нас, у нас билеты стоят от 60 гривен. Ну, сказать, ну что такое сейчас 60 гривен, 80 этих, 100 гривен. Ну, да, я согласен, э, некоторые начинают знать, как мне. Говорят? Ну, это просто они у вас есть, поэтому для вас это не деньги. Вы знаете, смотря, что сравнивать, есть и что не деньги, да? Мы бываем тратим на такую ерунду. Вот смотришь и думаешь, ну и неужели без этого прожить нельзя? Но духовной пищей мы не питаемся никогда, понимаете? Потому что духовная пища, театры, посещение театров, цирков, даже кинотеатров, да. То есть, ну, надо выборочно надо уметь смотреть, конечно, фильмы. Я киноман, страшный киноман, я люблю фильмы и причем, но ну, я очень сильно отборчиво смотрю. То есть для меня важно суть, понятия, какая-то история, какая то, что я могу взять да, и применить в жизни. Пустые фильмы ненавижу, не люблю, и не важно, кто там играет, какой там российский играет. Да, если он закончился, и я так... И? Не, не так давно про церковь мистецтва вышел фильм, дивились? Про церковь, каких какой Ну, тут я не помню, как называется. Не, Смажи, я знаю не... один только фильм «Поить слона». Mm -hmm. Дай воды слонам. Это вы про это фильм говорите? Ну, вообще-то ну, не, але, Может быть, я просто... Пригодаю. может быть, название. Я последний митинг, который выпустил именно Голливуд, это э, «Воды с лунам так и называется, да? Там снялся актер, я фамилию его не знаю, который в «Сумерках» mm -hmm. снимался. Ну вот этот, да, там самый главный вампир. И вот там 30-е годы их там показывали, как выбрасывали, ну, про американских цирк, как выбрасывали с поезда э, этих артистов, потому что кормить нечем. такой, чуть-чуть вред, конечно. Да, мы с почалы, где придется не интересно? Вот там это показано очень сильно. Но была тоже, опять же, стагнация всей страны. 30-е годы, вы знаете, в Америке это было, да, там ужасно. И цирки тогда были столько большие, у них были свои вагоны, они же ездили поездами. Собственник цирка имел свой состав можно себе представить, да? ему все это ну, нужно обеспечать было, да, то есть этот состав этих людей, этих слонов, короче, <с> все остальное, вот. ну, в общем, такой. фильм интересный, конечно, и, да, я его я его видел. вот, поэтому я хочу сказать, что э, цирк, про него можно долго рассказывать, э, но а это хороший цирк, как хорошее кино, да, то есть ты его посмотрел и оно открывает в тебе вот наверное те глубинки, э, которые сидят и ты не можешь никак сам, вот, да и вот ты посмотрел, вышел, и оно тебе, как, знаешь, как сам рассказывает, ты можешь что-то сделать другое. Ты даже можешь и не понять, что это благодаря цирку, да, или благодаря театру это сделать, или благодаря опере, да, то есть почему люди ходят в эту оперу и так далее, да, потому что они слушают, и вот у них вот туда нас заходит, и что-то там... Открывается, да? Есть, Но подсвидомости да. да. Ну это, это, к этому, к этому нужно детей приучать. Если это мы уже взрослые не можем, да, то это нужно понимать, что это должны дети как-то, да, там И плюс еще одно. Культура, она воспитывает культуру, да. То есть это Культура мероприятия, это общее мероприятие. Это ты туда идешь, туда как-то учишься. Допустим, у меня был такой период, я ездил по селам, да, и, и там, где, знаете, мне говорят, о, у нас уже 20 лет цирка не было. Или там 20 лет никто не приезжал. Так вот, я вам скажу, оно было видно. Вот реально было видно. Люди настолько не умели себя вести, они на сцену вылазили. Они выкрикивали за. Э, давай, жаль, там то есть и так далее, да, то есть, ну, видно, от реально видно, да, и в село приезжаешь, куда часто, ну вот возле большого города находится, куда часто приезжают. Все, люди одеваются, все, сидят, хлопают, смеются. Ну, то есть раскованные выходят в, в сама, на сцену, подыгрывают, то есть все отлично, понимаете? Ну, вот, да, два разных, хотя и то, и то село. Вот, поэтому я хочу сказать, что когда э, к, цирки ездят, да, например, то надо их посещать. Единственное, что большая просьба, понимать, что вы посещаете. Опять же, как и в кино, да, надо понимать, в какой вы, вы фильм ходите. Сходите просто к нам. А далі буде видно. і гарний настрій. я вам Гарантую. Гарантую. <сі> у нас, на жаль, на сьогодні завершується час для нашої розмови, але я хочу вам подякувати, хочу вам побажати, щоб дійсно, як у мене колись було дитинство, якийсь, не пам'ятаю, навіть якийсь фільм мені сподобався, але я виходив з кінотеатру, йшов на касу, купляв квиток і знову йшов дивився. І так було сім разів. Я хочу вам побажати, щоб у вас теж були такі глядачі, Дякую. щоб вони цінували вашу працю, розуміли, наскільки Дякую. це важко, не просто проїхати, а так людей здивувати, подарувати. Дарувати їм якусь казку, якусь радість. Дякую. Ну, а ми, наскільки вже знаємо, і сьогодні трішки анонсуємо для наших глядачів, що протягом цілого тижня ми будемо зустрічатися з артистами цього прекрасного цирку, щоб ви змогли поспілкуватися, зрозуміти, що вони теж звичайні, нормальні, живі люди, вони теж розмовляють, і що, окрім роботи, у них так, теж є якесь так, так, своє так, життя. Хоча так дуже мало, як ми зрозуміли, власного життя. Здебільшого це цирк. Все пов'язано з цирком. Ну, так, приходьте, 1 листопада приходьте до нас і. Вот такая okay. гарная история будет. Я думаю, що вас буде багато відвідувачів, особливо після наших розмов. Я нагадаю, що у нас сьогодні був в гостях Микола Кобзов, заслужений працівник культури України та президент з української громадської організації. Циркова спілка Кобзов. А, дякуємо ще раз, Дякую. що завітали до нас. мені здається, вашому цирку, вашим працівникам пощастило, що в них такий енергійний директор. Веселий до речі, дуже веселий. Так ну а наш ефір триває. Він теж веселий. Тому не перемикайте канал. Дізнайтесь, що ж сталося в історії в цей день.